Всем привет! Вы на канале Готовим с Оксаной Пашко. В этом видео я собрала 5 рецептов с мясным фаршем. Все блюда очень вкусные и сытные. Они отлично подходят для приготовления на каждый день. Первой приготовим ленивую лазанью. Блюдо очень простое в приготовлении и вкусное. Такая лазанья понравится всем, как взрослым, так и детям. Подписывайтесь на мой канал и узнавайте еще больше вкусных и простых рецептов. Сначала подготовим начинку. Одну луковицу нарезаем кубиками. Одну морковь трем на мелкой терке. На разогретую сковороду с небольшим количеством растительного масла насыпаем нарезанный лук. Пассируем его до золотистости. К луку добавляем тертую морковь. Пассируем еще 2-3 минуты. Сюда же к овощам кладем 600 грамм фарша. Все перемешиваем. Я использую свино-говяжий фарш. По желанию можно взять любой другой. Обжариваем овощи с фаршем на среднем огне примерно 5-8 минут. Весь фарш должен поменять цвет. Все солим по вкусу и перчим. Сюда же добавляем 1 столовую ложку томатной пасты. Все перемешиваем и снимаем с огня. Теперь подготовим листы лаваша. Лаваш вырезаем по форме, в которой будем запекать лазанью. У меня форма размером 16 на 26 сантиметров. Из одной 200-граммовой упаковки лаваша у меня получилось 6 листов по размеру формы. Собираем лазанью. Форму, в которой будем запекать, смазываем сливочным маслом. На дно кладем 1 лист лаваша. Лаваш смазываем примерно столовой ложкой сметаны. Всего понадобится 100 грамм сметаны. На смазанный лаваш равномерно выкладываем приготовленную мясную начинку. Сверху накрываем следующим листом лаваша. Опять смазываем сметаной. И кладем фарш с овощами. Таким методом складываем всю лазанью. Еще больше разных блюд из лаваша смотрите по ссылке на экране или внизу под видео в описании. 50 грамм сыра трем на крупной терке. Последний верхний лаваш смазываем сметаной и сверху посыпаем тертым сыром. Все ставим в духовку разогретую до 180 градусов, запекаем примерно 20 минут. Горячую лазанью разрезаем на куски и подаем на стол. Ленивая лазанья с лавашом получилась очень вкусной и сытной. Готовится очень просто и с ней справится каждый. Такое блюдо отлично подходит для обеда или ужина всей семьей. Обязательно ее приготовьте, это очень вкусно. Вторым приготовим мясной хлеб. Такой рецепт приготовления блюда из фарша совсем несложный и очень вкусный. Таким блюдом смело можно заменить колбасу или подавать его к гарниру вместо котлет. Сначала подготовим все ингредиенты. Одну луковицу нарезаем небольшими кубиками. Одну морковь трем на крупной терке. 100 грамм сыра тоже трем на крупной терке. 1 столовую ложку томатной пасты разводим водой до более жидкого состояния. Примерно понадобится 5 столовых ложек воды. 2 яйца разделяем на желток и белок. Желтки нам не понадобятся. Яичные белки немного взбиваем вилкой, чтобы они стали более однородные. В миску кладем 800 грамм фарша. Добавляем тертую морковь, сыр. Насыпаем полстакана панировочных сухарей. Добавляем нарезанный лук. Немного взбитые белки. И разведенную томатную пасту. Все солим примерно столовой ложкой соли без горки. И перчим по вкусу. Все хорошо перемешиваем руками. Я использую говяжий фарш, но также можно взять и куриный, перемешанный с говяжьим или свиной. Форму для выпечки смазываем сливочным маслом и посыпаем панировочными сухарями. Размер моей формы 25 на 11 сантиметров. Мясную массу выкладываем в подготовленную форму. Ложкой утрамбовываем и выравниваем фарш в форме. Также у меня на канале смотрите и другие блюда из фарша по ссылке на экране или внизу в описании под видео. Все ставим в духовку разогретую до 180 градусов, запекаем приблизительно 50 минут.
Запеченный мясной хлебец вынимаем из духовки и даем ему полностью остыть. Остывший хлебец вынимаем из формы и нарезаем его порционными кусками. Мясной хлебец получился очень вкусным и сытным. Готовить его легко, так что с приготовлением справится даже начинающий кулинар. Такой хлебец отлично подходит для бутерброда вместо колбасы. Третьим приготовим универсальное блюдо для всей семьи. Сразу два в одном – мясное и гарнир. Такие ленивые голубцы на сковороде отлично подойдут для семейного ужина. Подписывайтесь на мой канал, узнавайте еще больше вкусных и простых рецептов. 200 грамм белокочанной капусты мелко шинкуем ножом. Нашинкованную капусту перекладываем в миску. Заливаем ее кипятком и оставляем примерно на 10 минут. Белокочанную капусту можно заменить пекинской, тогда заливать ее кипятком не нужно. 80 грамм уже промытого круглого риса насыпаем в сотейник. Солим примерно половиной чайной ложки соли и заливаем 1 стакан горячей воды. Ставим на огонь. Как только вода закипит, сотейник накрываем крышкой и снимаем с огня. Оставляем рис на 10 минут. Пока настаивается рис и капуста, подготовим овощи. Одну луковицу нарезаем кубиками. Одну морковь трем на мелкой терке. На горячую сковороду с растительным маслом кладем нарезанный лук. Пассируем лук до золотистости. Сюда же к луку добавляем тертую морковь. Пассируем еще 1-2 минуты и снимаем с огня. Вода в капусте немного остыла. Отжимаем капусту руками и перекладываем в отдельную миску. Сюда же кладем 500 грамм фарша. Я использую свиной, но можно взять и любой другой. Добавляем рис. Если в рисе осталась жидкость, то ее нужно слить. Все солим примерно 1 чайной ложкой соли и перчим черным молотым перцем. Разбиваем 1 яйцо. Сюда же добавляем пассерованные овощи. Все перемешиваем до однородности. Из приготовленного фарша с овощами формируем достаточно большие шарики. Один шарик – это примерно 1 столовая ложка фарша. Все подготовленные мясные шарики выкладываем на холодную сковороду. Я взяла глубокую сковороду диаметром 26 см. Готовим соус. В миску наливаем 200 грамм сметаны любой жирности. Я использую 20% сметану. Кладем 1 столовую ложку томатной пасты. Солим примерно половину чайной ложки соли. И наливаем полстакана воды. Все перемешиваем. Приготовленный соус выливаем в сковороду к ленивым голубцам. Все ставим на огонь и накрываем крышкой. Когда жидкость в сковороде закипит, уменьшаем огонь до минимального и тушим блюдо на маленьком огне примерно 35-40 минут. Готовые ленивые голубцы снимаем с огня и подаем на стол горячими. Сверху голубцы поливаем соусом и посыпаем измельченной зеленью. Я посыпала петрушкой. Ленивые голубцы на сковороде получились вкусными, сытными и ароматными. Готовится такое блюдо просто и из доступных продуктов. Этот рецепт отлично подходит для семейного обеда или ужина. Четвертое, приготовим запеканку с капустой и фаршем. Такая запеканка получается очень вкусной и сытной. Сначала подготовим все ингредиенты. Мелко шинкуем белокочанную капусту. Ее понадобится примерно 1 кг или немного больше. Нашинкованную капусту перекладываем в миску. Капусту солим по вкусу. Все перемешиваем, немного перетирая руками с солью. Подготовленную капусту выкладываем на сковороду с небольшим количеством растительного масла. Обжариваем капусту примерно 3 минуты на большом огне, перемешивая лопаткой, а затем сковороду накрываем крышкой и убавляем огонь до минимума. Тушим капусту примерно 30 минут, изредка ее перемешивая. Если нужно, то в сковороду с капустой можно налить немного воды. Пока тушится капуста, подготовим остальные ингредиенты. 300 грамм шампиньонов разрезаем пополам и нарезаем пластинками. Нарезанные грибы кладем на сухую горячую сковороду и обжариваем их на большом огне до испарения всей жидкости.
Еще больше разных запеканок на каждый день смотрите на моем канале по ссылке на экране или внизу под видео в описании. Когда вся жидкость испарилась, в сковороду с грибами наливаем немного растительного масла. Грибы солим по вкусу и перчим. Грибы перемешиваем и обжариваем шампиньоны до румяности. Одну луковицу среднего размера нарезаем кубиками. В сковороду с небольшим количеством растительного масла кладем подготовленный лук. Пассируем до золотистости. К уже готовому луку добавляем полкилограмма фарша. Я использую свино-говяжий фарш. Все перемешиваем и обжариваем на среднем огне, пока фарш не поменяет цвет. В самом конце фарш солим по вкусу и перчим. Все перемешиваем и снимаем с огня. Форму для выпечки смазываем сливочным маслом. На дно формы кладем чуть больше половины тушеной капусты. На капусту выкладываем фарш с луком и равномерно распределяем его по форме. Дальше кладем грибы. Все накрываем оставшейся тушеной капустой. Готовим заливку для запеканки. В миску разбиваем 2 яйца. Добавляем 100 мл сметаны и солим по вкусу. Все перемешиваем венчиком до однородности. 50 грамм сыра трем на крупной терке. Тертый сыр кладем в миску к заливке и все перемешиваем. Приготовленной массой равномерно поливаем запеканку сверху с помощью ложки. Все ставим в разогретую духовку до 200 градусов, запекаем примерно 20 минут. Запеканка с капустой и фаршем получилась очень вкусной и сочной. Готовится она совсем несложно и станет отличной альтернативой обычной тушеной капусте. Пятым блюдом приготовим рис с тефтелями. Это простой и очень вкусный ужин для всей семьи. Простота его приготовления покорит каждую хозяйку. Подписывайтесь на мой канал и узнавайте еще больше вкусных и простых рецептов. Сначала подготовим овощи. Одну луковицу нарезаем кубиками. Одну морковь трем на мелкой терке. На разогретую сковороду с небольшим количеством растительного масла кладем нарезанный лук. Пассируем его до золотистости. К подзолотившемуся луку добавляем тертую морковь и пассируем еще примерно 2 минуты. В миску кладем полкилограмма фарша. Фарш солим по вкусу и перчим черным молотым перцем. Все перемешиваем. Я использую свиной фарш, но также можно взять говяжий или куриный. Из подготовленного фарша скатываем тефтели. Также у меня на канале есть и другие, тоже очень вкусные ужины для всей семьи. Смотрите их по ссылке на экране или в описании под видео. В форму для запекания кладем 300 грамм хорошо промытого риса. Сюда же добавляем овощную пассировку. Все солим примерно половиной столовой ложки соли. И перчим черным молотым перцем. Перемешиваем. Также можно насыпать приправы, которые вам нравятся. Сверху на рис кладем подготовленные мясные тефтели. Между тефтелями выкладываем помидоры черри. Мне понадобилось 250 грамм помидоров. Все заливаем кипятком. Для 300 грамм риса нужно взять 600 мл кипятка. Форму накрываем крышкой или фольгой. Ставим в духовку, разогретую до 180 градусов. Запекаем примерно 1 час. Готовое блюдо подаем на стол горячим. Рис с тефтелями получился очень вкусным и сытным, а помидоры этому блюду придают особую вкусовую нотку. Обязательно приготовьте такой ужин, это очень просто и вкусно. Если вам понравились такие рецепты с мясным фаршем, то обязательно ставьте лайк и пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео, они выходят каждый день. С вами была Оксана Пашко. Готовьте вкусно, готовьте с удовольствием.